здоровы, счастливы и чтобы у них была всегда радость. Люблю свою мамочку за то, что мы вместе моем посуду. Она учит меня хорошо готовить. Она меня учит, чтобы быть хорошей хозяйкой в доме. Она мне очень много рассказывает о пустынях, песках, растениях и насекомых. Мы вместе с ней гуляем, вместе рисуем. Для мамы я выучила стихотворение. Вам желаем, дорогие, быть здоровыми всегда, чтоб вы долго-долго жили, не старели никогда. Мамочки, и здоровья, счастья, тепла, хорошо провести праздник и никогда не болеть. А еще я хочу любимой мамочке прочитать стихотворение. Мы желаем мамам нашим никогда не унывать, с каждым годом быть все краше и поменьше на слугах. Дорогая мамочка, желаю тебе счастья, здоровья и не болеть. Я очень тебя люблю. Дорогая мамочка, и чтоб ее защищала родная родина.